А дождь стучит по окнам и по крышам. В раздумье смотрю я молча вдаль. Господь, я верю, Ты молитвы слышишь, но почему на сердце вновь печаль? У небеса вопросы и прошения, ответы нахожу, смотря на мир. Он будто бы Титаник пред крушением, и, кажется, минут последних пир. Земля устала. Стонами своими вещает, что так близок день Христа, события уже необратимые, планету покрывает темнота. А мир последний вальс еще танцует, как будто бы не видя ничего. И вроде бы победу торжествует, Титаник погружается на дно. Салюты, фейерверки, в самом деле растерянности, крики, скорби, боль, но ждет их тот, что в сердце обратились, чье имя есть великая любовь. Рекою быстрою минуты утекают, последний бой куранты издают, и поезд жизни скорость ускоряет, вещая, что последний тот маршрут. Шаги Христа слышны по всей планете, последний век, как эхом гром звучит. Последний луч от солнца на закате. Через это все Господь к нам говорит. Кто изнемог, устал, обремененный от тяжести порока и греху. Спеши к Христу, где Он висит пронзенный, сними тому креста весь груз оков. Блаженны те, кто зов Иисуса слышит, омытый в Спасителя крови. Я слышу, дождь стучит в слезах по крышам, поет о Божьей жертвенной любви.